В очередной раз мой Франкенштейн заболел, и сегодня я расскажу, что именно с ним произошло. А произошло у него растяжение цепи в раздаточной коробке, как мы и предполагаем на начальном этапе диагностики. Вот так берем один кардан, держим рукой переднего редуктора, и кардан заднего редуктора начинаем резко вращать. Слышите, какой звук? Сейчас будем устранять. Для начала нужно поебаться, снять раздатку. Разбираем раздатку, достаем. А где цепь? Короче, цепь растянулась на сантиметр. Собираем. Склеили, собрали, запихуевываем обратно. Ну и, как говорится, ничего не изменилось в конце. В общем, все нормально. Главное, цепь новая.